Когда к нам приходит длинная ночь, знаешь, почему мы верим, что солнце вернется? Потому что мы ждем его. И солнце знает, что мы его ждем. Оно не может не вернуться. Да-да. Игорь, наконец-то. Что нового? Люд, предложили новый контракт. Хороший, в два раза выгоднее. Ты не видел наших детей 3 года. Скучаешь? Скучаю. Если ты не приедешь, я не знаю, что будет. Господи, мама. У тебя молодая жена. Ей настоящий мужик нужен. Настоящий мачо. Вот вы где, Люда. Из-за вас у меня инъекция. Давайте Новый год вместе встретим. Я не знаю. А вы подумайте. Я вас буду ждать. Люду позовите. Люд не может сейчас подойти. Ее голый мужчина остывает. Слетать надо! Видимость падает! Возьми. Это твой талисман. Он поможет тебе. Мне очень надо на этот поезд попасть. Я вас очень прошу уже! Не любил бы я собак, не пустил тебя, дурак. Тебе ехать далеко? Но у меня просто нет денег. Держись, летчик! Автобус! Я вижу! Держись! Не-не-не, я сам дойду пешком здесь недалеко. Ты с хатынки добираешь, 3 года дома не было. На сегодня билетов нет. Ну, вы в шоке, скажите. Ну, почему ты нас бросил? Нет, это неправда. Хотела бы я посмотреть, куда ты там летаешь, а главное, с кем. Если ты не приедешь, у меня будет совсем другая жизнь. С Новым годом! Я же тебя знаю, ты никогда не бросишь свое небо. Надо просто верить, сколько бы длинных ночей это ни стоило. У меня все теперь будет по-новому. Саныч, мы падаем! Не паникуй, приготовься к аварийной посадке. Ты мне дома нужен, понимаешь? Он приедет на Новый год! На память тебе, кальян. Как пользоваться кальяном, знаешь? Не волнуйся, скачаю в интернете.